Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию три модели удлинителей, которые позволяют фиксировать аксессуары на расстоянии 160, 225 и 325 мм от места установки на плавсредстве. Они предназначены для настройки положения и выноса аксессуара, оснащенные опцией наклона. Конструкция каждого удлинителя состоит из трубы, шлицевого соединения с зубами 27,70 градусов, ручки гайки и пружины для быстрого разведения шлицев. Шлицы удлинителя и аксессуары образуют наклонные соединения, которое фиксируется в выбранном положении с помощью ручек гай. Сборка может дополняться различными переходными шайбами, что позволяет использовать аксессуары Borica Fasten с изделиями других производителей. Также удлинители с одинаковым шагом шлицов можно комбинировать в одну конструкцию. Это позволяет еще более гибко настраивать положение вынесенных аксессуаров. Дополнив конструкцию шайбами со шлицами 7,5 градусов, вы получите возможность более точной регулировки наклона. Такие шайбы уже входят в сборку большинства аксессуаров с наклонными соединениями. Добавив шайбу с переходником на Т-паз, конструкцию можно устанавливать на Т-профилях катеров и каях без использования дополнительных замков. Диаметр трубы 25 мм. Позволяет закрепить дополнительную монтажную систему модели FMR-125, что расширяет возможности крепления. Основные детали изготовлены из полиамида армированной стекловолокном. Труба из алюминиевого сплава. Покрыта анодным слоем с порошковым покрытием. нержавеющий крепеж из стали марки А2. Я вам лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Борика потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.